masculin ou féminin. Oh, ma belle maison. Или о, mon beau maison. Мой красивый дом или моя красивая дом. А вот это слово мужского рода. А вот это что? Слово женского рода. Но как же все-таки мы определяем? Masculin ou féminin. Мужской или женский род. Salut chers amis. Здравствуйте, дорогие друзья. On m'appelle Lucien, и вы на канале France Язык. Многие испытывают трудности в том, что вот это слово мужского рода, а вот это что? Слово женского рода. Но как же все-таки мы определяем мужской род или женский род во французском языке? Если в русском языке немного проще или более-менее проще, то есть, когда мы видим «я» в конце слова, мы говорим, что это женский род, а если согласное, мы говорим, что это мужской род. Если «е» или «о» как окончание, мы говорим, что это средний род. Кстати, во французском языке среднего рода не существует. Нет среднего рода. Помимо того, что нету среднего рода, здесь дело намного глубже, да. Поэтому мы рассмотрим с вами, как же все-таки мы определяем мужской или женский род. Для этого есть несколько приемов. Первый, прежде чем перейти к собственному определению мужского или женского рода. Первый прием – это надо поработать над слышанием. То есть много слушать радио, смотреть телевизор и так далее. Это первый прием. Второй прием – читать много читать литературу, учебники, книги и так далее. И третий прием здесь пользоваться этими словами. Например, дом. Во французском языке это будет maison. О, ma belle maison. Или о, mon beau maison. Мой красивый дом или моя красивая дом. Нет, во французском языке как раз мы говорим ma belle maison. Мой красивый дом. Но, смотрите, ma belle maison. То есть maison это слово женского рода во французском языке. Да. Дом слово женского рода во французском языке. Окей, друзья, рассмотрим теперь мужской или женский род. Для этого переходим к экрану нашего компьютера. Поехали! Окей, друзья, мужской или женский род. Помните, мы говорили про несколько приемов, и среди них я сказал, что нужно много читать. Окей, и как раз по поводу чтения есть отличный учебник, прямо так называется, livre de lecture, да, книга для чтения. Это, на мой взгляд, очень хорошая книга, очень хороший учебник. И как раз по этому учебнику мы тоже будем заниматься. В качестве подарка я вам оставлю ссылку данного учебника для скачивания. Так что обязательно посмотрите и скачивайте себе. Мы будем разбирать вот этот учебник с вами. Я буду читать и покажу, как правильно читается, да, вот, например, Себастьян Леклер, да, и так далее. Хорошо, друзья, мы будем заниматься по этому учебнику. Окей. Все, поехали дальше. Напоминаю, что во французском языке мужской род, когда мы видим le или un, женский род la или
une и так далее. Хорошо, друзья? Мужской род. Для начала нужно знать, что все дни недели на французском языке, например, понедельник, вторник, среда, мы говорим le lundi, le mardi, le mercredi. То есть все дни недели, без исключения, мужской род. Далее, месяцы, например, январь, февраль и так далее, janvier, février, марс и так далее, тоже мужской род. Времена года, всегда, тоже мужской род, всегда. Зима, весна, лето, осень. Во французском языке мы говорим l'hiver, le printemps, l'été, l'automne. Тоже всегда мужской род. Запоминаете? И языки. Французский язык, русский язык, китайский язык и так далее. Тоже всегда мужской род. Например, мы говорим le français, французский язык, le russe, русский язык и так далее. Тоже мужской род. Хорошо? Все, что мы сейчас сказали, да, если писать, мы увидим вот такое. Вот я оставлю, чтобы вы потом смогли смотреть и листать для себя. Хорошо. Окей, поехали дальше. Слова, которые заканчиваются на и, р, тоже мужской род. Например, конечно, да, бывает исключение, но все, о чем мы поговорим с вами, да, на 90%, если вы это запомните, если будете пользоваться этими правилами, то на 90% вы не ошибетесь. Calendrier, мы говорим le calendrier. Le calendrier. Le tablier, мы видим, да, и, р. Мы читаем как ие. Le tablier. L'encrier, и так далее. Когда мы видим вот так, это мужской род. Следующее. Слова, которые заканчиваются на ма, то есть м, н, т, на ма. Тоже мужской род. Например, le vouvoiement, видите, да, на ма. Кстати, кто не видел, не смотрел еще, да, видео про ent, обязательно посмотрите, пожалуйста, как правильно читается ent. В каких случаях мы читаем, а в каких мы вообще не читаем. Я оставлю тоже ссылку этого видео, да, под описанием. Окей, le vouvoiement, l'événement, да, мы видим ма, le gouvernement и так далее. То есть, когда мы видим ма, это тоже мужской род. Хорошо, друзья? Окей, следующие слова, которые заканчиваются на исм. Да? Исм. Тоже мужской род. Например, le mécanisme, le prisme, l'autisme, и так далее. Тоже мужской род. Да, видите? Исм. Когда мы видим вот так, исм в конце, это мужской род. Окей, следующие слова, которые заканчиваются на ter. Например, le moteur. Да, видите? Ter. Здесь. Le moteur. Le tracteur. L'ordinateur. Да, мы говорим un ordinateur. И так далее. Значит, мужской род. Когда на ter, тоже мужской род. Слова, которые заканчиваются на age, тоже мужской род. Например, le potage, un engrenage, un marécage и так далее. Тоже мужской род. Видите? Age. Везде. Age. Тоже мужской род. Хорошо, друзья? Окей. Следующие. Слова, которые заканчиваются на уар.
O-I-R. Тоже мужской род. Например, le miroir, уар, le présentoir, le comptoir и так далее. То есть, когда видим уар в конце, это мужской род. Хорошо, друзья? Следующее. Слова, которые заканчиваются на «ал». На «ал» тоже мужской род. Например, le journal, un animal, le festival и так далее. «Ал» мужской род. Окей? Следующие слова, которые заканчиваются на «он», тоже мужской род. Но здесь, смотрите, мы говорим «он». Обратите внимание, это не «ион». Потому что, когда мы видим окончание «ион», это уже женский род. Об этом поговорим чуть-чуть позже. Здесь «он». «Он». Окей. Например, le blason, le patron, le baron. И так далее. Все эти слова являются словами мужского рода. Хорошо, друзья? Окей. Слова, которые заканчиваются на «р». Здесь, если они относятся к человеку, тогда мужской род. Например, un acteur, le chanteur. Все это относится к человеку, значит мужской род. Le chanteur, le vendeur и так далее. И, значит, если они не относятся к человеку, тогда женский род. Если не относится к человеку, женский род. Например, la peur. Здесь уже la peur, la chaleur, la fureur и так далее. Хорошо, друзья? Окей, супер. Итог. Слова мужского рода – это дни недели, месяцы, времена года, языки и те, которые заканчиваются на «ие», «man», «ism», «ter», «âge», «war», «al» и «on». Запомнили? Круто, супер, браво, друзья. Окей, друзья, я надеюсь, что вам было очень полезно данное видео. Если это так, дайте мне, пожалуйста, знать, палец вверх. Нажимаем на колокольчик, чтобы ничего не пропустить, и подписываемся на мой канал, если вы это еще не сделали. И до новой встречи. Au revoir.